Всем здравствуйте! Сегодня презентую очередную инсталляцию. Декоративный камин «Спартак». Общие габариты: ширина 1 метр 30 сантиметров, высота 95 сантиметров, глубина 35 сантиметров. Габариты портала 53 на 53 сантиметра и глубина 23 сантиметра. Размеры кирпичиков идентичны натуральным размерам настоящих кирпичей. Заказывайте инсталляции у меня на сайте kaminam.ru или пишите мне в WhatsApp и Viber. Спасибо.